Я помню чудное мгновенье. Передо мной явилась ты. С пушистой елкой загляденье, с мешком огромной высоты. В мешке подарки, что за диво, все-все исполнятся мечты. Все упаковано красиво, с улыбкой, мне их даришь ты. Да я не Пушкин, не умею стихи душевно сочинять. Но уж поздравить я посмею и счастья миру пожелать. Спасибо, дедушка, за праздник, за новогодние огни. За столько сказок самых разных, за добрые слова твои!